Есть! Кровавая победа во втором сете. 2-1. Роман по сетам впереди. 1-2-0-0. Ноль один. Два ноль. 1-1. Бух, в небо. 1-2. Три один. Три два. Два четыре. Ах, отлично, отлично, все прошло. Все, да. Все отфиксировали, все. У нас 3-4. Пять три. Пять четыре. Пять пять. Ничего, разберемся, потом разберемся. Сейчас, если спонсоров найдем, то не найдем, значит нет. 5, 6. Да! 6-6. Кровавый спорт. Это про настольный теннис. Шесть семь. Было 2, 6, 7, 8, 6. Ох. 8, 7. Восемь восемь. 9-8. 8-10. 8-6-6, 8-10. Да. Столько сил вкладывать, конечно. Володя на возвратах и иногда атакует. Роман 99% в атаке. 2-2 по сетам. 2-2.